Живуше под кровом всемогущего, Всевышнего, под сеною всемогущего покоится. Говорит Господу, прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы. Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение истина его. Не убоится ужасов ночи, стрелы, летающие днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие в полдень. Падут после тебя 1000, и 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими, и будет возмездие, и видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал, Господь упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Ибо ангелам своим заповедует о тебе, охранять тебя на всех путях твоих, на руках понесут тебя, да не притолкнешься о камне ногой твоей, на аспида, на Василиска наступишь. Попирать будешь льва и дракона, за то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его. С ним я в скорби, избавлю его, и прославлю его. Долготу дней назыщу его, и явлю ему спасение мое. Аллилуйя. Это есть 90-й Псалом. Бог говорит слово свое здесь. Аллилуйя. Живущий под кровом всемогущего, под сеною, живущий под кровом Всевышнего, под сеною всемогущего покоится. Дорогие мои, есть люди, которые живут под кровом всемогущего. Есть люди, которые могут жить боку Бога вечного. Есть люди, которые могут найти место у покаяния прямо у постели Бога самого. Дорогие мои, ты можешь быть этот человек. Бог говорит, что мы с вами можем найти свой уют, свое прибежище в нашем Боге. Бог не спас нас, чтобы мы просто были как другие, и мы жили в безопасности, в опасностях. Бог не спас нас, чтобы потом мы жили в переживаниях. Бог не спас нас, чтобы мы потом жили в опасениях. Бог спас нас, чтобы мы могли видеть Его как могущее прибежище для нашей души. Бог спас нас не только, чтобы наш дух был безопасен. Бог спас нас, чтобы мы были в сохранности. Духе, душе и в теле также. Бог спас нас, чтобы мы могли начинать видеть Его, как наша охрана, чтобы мы могли начинать надеяться на Него, чтобы мы так были близко к Нему, чтобы мы начинаем видеть Его рядом с нами, чтобы мы начинаем видеть себя у Его руках и Его ложе. Бог хочет быть так реально для нас. Бог хочет быть так близко к нам. Бог хочет быть так близок к нашей душе, чтобы мы начали физически даже его ощущать, что он несет на руках. Живущий под кровом всемогущего. Как ты достигаешь это место? Как ты попадаешь туда? Это есть уединенное место. Место молитвы. Сохрани себе там. Укройся там. Просто укройся там, чтобы там, где ты будешь один с ним. Там, где нету посторонних. Возлюби его присутствие. Возлюби его присутствие. Возлюби его присутствие. Живущий. Это значит, вы там живете. Где вы живете? Присутствие Бога. На месте молитвы. На месте благодати. Там, где есть трон благодати. Вы пребываете там. Это дьявол ищет вас. Он находит вас не где-то с проституткой, как Самсона. Это дьявол ищет вас. Он не находит вас там в казино где-то.
Yes, the devil ищет вас, он вас не найдет где-то в магазине, где вы крадите своего родного магазина. Где вы похищаете своего родного магазина. Если дьявол ищет вас, пускай он найдет вас там, где вы живете. А где вы живете, там, под кровом всемогущий. Жить. Что значит жить? Я живу в своем доме, в своем квартире. Я знаю, что я там всегда, я там живу. Только когда я на работе, меня нету дома. Но я дома, я живу. Где ты живешь в духовном мире? Где твое место сосредоточено? Где свое сердце сосредоточено? Библия говорит, что там, где ваше сердце, там, где твое богатство, там, где твое ценность, там, где твое сокровище, там твое сердце. Где ты живешь? Живешь ли ты под кровом всемогущего? А потом что-то случается с тобой, и ты говоришь, почему Псалом 90 не работает? Ты что, неграмотный, не читал? Там не написано, просто для еле-еле крестьян. Там написано для живущих под кровом всемогущего. Дорогие мои, мы можем сделать кровь всемогущего наш дом. Это не обязательно ты должен быть на одном месте 20 часов в сутки, чтобы только молиться там. Но ты не уходишь оттуда. Есть один проповедник, Смит Виггсворт. Я это часто говорил, многие лидеров знают это. Он говорит, потому что он воскрешал 23 человека из мертвых. Около 30 вообще-то. 3 человека из мертвых. Около 30 человек он воскресил из мертвых. И люди спрашивали у него, почему у тебя такие чудеса? Сколько людей бросали колесо, никто не может считать. Почему у тебя огромная вера такая? Он говорит, они говорят, наверное, ты слишком много молишься. В сутки есть 24 часов, наверное, из 20 из них ты только молишься. Он говорит, не, когда, потому что я всегда знаю, я всегда туда-сюда. Он говорит, я не молюсь 20 часов в сутки. Он говорит, но, не проходит, он говорит, даже я не молюсь больше, чем 15 минут. Но он говорит, но, не проходит 15 минут, чтобы я не молился. Я никогда не молюсь больше, чем 15 минут, но я не проходит 15 минут, чтобы я не молился. Он жил где-то. Как называется того места, где он жил? Под кровом Всевышнего. Если вы будете жить на этом месте, если вы будете жить под кровом Всевышнего, Библия говорит, под сеною всемогущего покоится. Какое слово это покоится? Покоится. Живущий под кровом Всевышнего, под сеною всемогущего покоится. Говорит Господу, прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. То, что вы живете под кровом Всевышнего, это еще не значит, конечно, у вас будет покой его. Это точно. Но видите, что живущий под кровом всемогущего, Библия говорит, что у него будет покой. Но второй стих, речь идет дальше о другом. Говорит Господу, прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Если вы живете под кровом Всевышнего, у вас будет его покой, но Библия говорит дальше, когда вы ходите с Богом, когда вы идете с Богом, ходите с Богом, вы не должны просто считать, как я совершал эту ошибку раньше. Я думал, что потому что я иду с Богом, я с Богом, поэтому его защита автоматически на мне. Это неправильно. Библия говорит, что тот, кто живет под кровью Всевышнего, что во втором стихе он говорит, это человек, который живет под кровом Всемогущего, хотя ты живешь там, под кровом Всемогущего, хотя ты ходишь Богом, хотя ты теперь служишь Богу, Библия говорит, не обадимо еще, чтобы ты говорил, чтобы ты провозглашал свою защиту. Человек, который живет под кровом Всемогущего, говорит, не самому себе только, он говорит Господу. Говорит Господу.
Говорит Господу. Говорит, что он говорит Господу. Что тебя следует говорить Господу, если ты ищешь его защиту. Ты ходишь с ним, ты живешь на место молитвы, ты общаешься с ним, но это не хватит, это недостаточно, тебе необходимо еще продолжать провозглашать и говорить Господу что-то. Что надо говорить Господу? Прибежище мое. Ты, Господь, прибежище мое. Я благодарю тебя, что ничего плохого не прикоснулся ко мне. Я благодарю тебя, Господь, что если какая-то опасность, я имею место, куда я могу идти, куда я могу прибежать. Ты мое прибежище, Господь. Ничего не найдет меня, дьявол меня не найдет, грех меня не найдет, нечистота меня не найдет, экономическая разруха меня не найдет, кризис меня не найдет, враги меня не найдут, потому что ты мое прибежище. Что такое прибежище? Прибежище — это есть особый город, который во времена Израиля, который Моисей, Бог говорил Моисею, чтобы Моисей строил город. Чтобы когда кто-то совершает преступление случайно, и его надо было бы убить, хотя он не виноват, он случайно делал преступление. Чтобы мог быть шанс, чтобы мог быть шанс для него, чтобы избежать этого наказания. Они построили прибежище, чтобы они могли из города убежать, из города и убежали в прибежище. Когда они как только что они входят в это прибежище, никто не имеет права их наказать или их убивать. Здесь, поэтому Библия говорит, ты говори Господу, что Он твое прибежище, устанавливай это в духовном мире. Устанавливай это, разговаривай с Богом об этом. Идите один на один, поговори с Ним, что Господь, ты мое прибежище, даже если я что-то делаю плохо, даже если я что-то делаю по незнанию, но Господь, я знаю, что когда тот, который приходит, чтобы наказывать, когда тот, который приходит, чтобы взыскать, у людей, у виновных, я прибегу к тебе, Господь. Ты избавишь меня. Ты есть мое прибежище, и ничего не прикоснулся ко мне. Ты должен знать, что такое прибежище, чтобы понять, насколько сильно это слово. Говорит Господу, прибежище мое, защита моя. Защита. Что это значит защита? Когда ты борешься с людьми, которые сильнее тебя, ты нуждаешься в защите. Это хорошо, это приятно, когда ты борешься с кем-то, тебя бьет, и ты уже ослабился в духе, да, и в силе, ты падаешь. И тут приходят какие-то знакомые, и они тебе помогают, иди отдохнуть, мы побьем этого врага. И Библия говорит, что Бог есть такой знакомый для тебя. Он есть такой защитник для тебя. Ты поэтому должен говорить это Господу. Что Господь, я знаю тебя, что ты есть защитник беспомощный. Ты есть мой защитник. Ты есть моя защита. Ничего не побьет меня, ничего не ударит меня по голове. Ты моя защита. Говори это Господу. А это сначала ты живешь под кровом Его. Бог мой, на которого я уповаю. Ты говори это Богу. Ты говоришь, что Он знает без этого. Он знает, но Он уже слышит у тебя. Войди в контракт с Ним. Войди в соглашение с Ним. И Господь, ты Бог мой, на кого я уповаю, у меня нету кого, на кого я мог бы уповаться, но на тебя, Господь, я очень уповаю. Поэтому день и ночь я побываю в Твоем присутствии. Я молюсь, общаюсь с Тобой, потому что Ты есть моя защита. Ты есть мое прибежище. Он избавит тебя. Когда ты это делаешь, посмотри, что Он сделает. Посмотрите третий стих. Когда ты живешь под кровом Всемогущего, и ты говоришь ему, что Он есть Бог, на кого ты уповаешь, Библия говорит, Бог, Он избавит тебя. Скажите, Он избавит меня. Он избавит меня. Мой Бог избавит меня. От чего? От сети ловца. Вы знаете, что такое сети? Сети. Есть многие люди, которые любят настраивать сети для людей. Есть разные ловцы. Не только рыбы они ловят. И не только на охоте они ловят. Некоторые любят ловить людей.
И возможно, кто-то гонит за тобой сегодня. Возможно, кто-то пытается тебя ловить. Возможно, кто-то строит сети для тебя. Бог говорит, если ты ходишь с Богом, живешь под кровом Его, то Он избавит тебя от этих сетей, сколько бы их не было, насколько бы они не были специалисты. Он избавит тебя от таких ловцов, даже если весь Киев ловцы. Бог избавит тебя, если ты живешь под кровом Его. Он избавит тебя от сети ловцов. Он избавит тебя от гибельной язвы. То есть вы знаете, что бывают такие язвы, которые убивают людей. Нет здесь врачей, наверное. Что есть язвы такие, которые убивают людей. А? Библия говорит, если у тебя когда-то появится язва, может быть, у кого-то уже есть язва из вас, поднимите ваши руки. Язвы. Слава Богу, Бог поисцелил всех. Потому что я знаю, что у многих из вас была язва раньше. Нету больных в моей церкви, слава Богу. Короче, если у кого-то будет язва, скажите, Господь, я живу под кровом Твоего, и Ты сказал, что Ты избавишь меня от гибительной язвы, поэтому эта язва мне не принадлежит, Ты избавишь меня от нее. Поэтому во имя Иисуса Христа, язва, я избавлен Богом. Обращайся к Нему, эта язва тебя слышит. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы. 4 стих. Перьями или перьями. Перьями своими осени тебя. И под крыльями его будешь безопасен. Перьями своими осени тебя. Вау. Вау. Вы когда-то видели курицу? А? Вот такая будет тебя защита. Тебя не только будет защита там, тебя будет там даже тепло. Я говорю, тебе даже будет тепло там, не только защита. Теплота для твоей души. Теплота для твоего духа. И теплота для твоего тела во имя Иисуса. Перьями твоими осени тебя. И под крыльями ты будешь безопасен. Щит и ограждение, истина его. Истина его, ты держишь истину его, а это истина его. Слово его есть щит и ограждение для тебя. Защитит тебя и оградит тебя. Во имя Иисуса Христа. Повторите, пожалуйста, за мной исповедание, которое я буду говорить. Живущий под кровом Всевышнего, под сеною всемогущего покоится. Господь, я верю Твоему Слову. Я не просто верю Слову. Я исполнитель Слова. Но, конечно, это если вы исполняете Слово. Я исполнитель Слова. И я верю, что я есть тот человек, который живет под кровом Всевышнего. И поэтому под сеною всемогущего успокоен. Я говорю Господу Богу моему, что Ты, Господь, Иисус, Ты, прибежище мое. Ты, Господь, Иисус, Ты, защита моя. Ты защита моя, Господь. Ты Бог мой, и на Тебя я уповаю. Только на Тебя, Господь, я уповаю. Я не уповаю на плоть. Я не уповаю на крови. Я не уповаю на человека. Господь, Ты Бог мой, и только на Тебя уповаю я. Ты избавишь меня от сети ловца, от гибельной язвы, от всякой болезни,
от всякой гибительной немощи. Ты избавишь меня. И от этих ловцов, от этих врагов, ты Господь мой, ты Бог мой, меня избави. Во имя Иисуса Христа. Перьями твоими ты оценишь меня. И под крыльями твоими я безопасен. Я безопасен. Я безопасен. Под крыльями твоими. Аллилуйя. Аллилуйя. Воздарите Господу славу. Аллилуйя. Yes. Спасибо вам большое. Будьте благословлены. Слава тебе, Господь. Слава тебе, Господь, за твою защиту, Господь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя тебе, Иисус. Слава тебе. Amen. Everybody is precious. Hallelujah. Я продолжаю свою проповедь сегодня с 5 стиха. И очень быстро. Не убоишься ужасов ночи, стрелы, летающие днем. Если вы пишете, продолжайте. Библия говорит, тот человек, который живет под кровью Всевышнего, тот человек, который делает Бог, Господа своего, прибежище своим, человек, который принимает Бога как защита его, человек, который не уповает на себя, человек, который не уповает на свое знание и способность, человек, который сумеет довериться Богу, не только как своего Спасителя, но человек, который видит в Боге его защиту, человек, который видит в Боге его упование, человек, который видит в Боге его избавление, человек, который не ищет помощи, он человек, который смотрит на небеса, который говорит, Господи, ты помощник мой, и от тебя я получу избавление. Человек, который встает утром, не прибегает к газете, не прибегается к телевизору, но прибегается к Богу и говорит, Господь, сегодня я хочу быть под кровом Твоим. Библия говорит, что такой человек будет безопасен под перьями и крыльями Божьими. Господь, есть духовные крылья, которые закрывают возлюбленные Божьи. И Библия говорит, в 5 стихе, и оттуда мы начинаем сегодня, не убоишься ужасов. Одна из стратегий дьявола, чтобы вредить нас, это страх или ужас. Дорогой мой, большинство вещей, которые неприятные вещи, которые с нами происходят, они происходят с нами, потому что дьяволу удалось напугать нас о них. И я вам скажу, большинство тех вещей, которые вы боитесь, сбудутся в вашей жизни. Вы не должны бояться ничего. Вы помните, кто из вас знает историю Иова? Все то, что случилось с Иовом, случилось с ним, потому что он открыл дверь для этого. Если ты боишься, что ты упадешь от Бога, если ты боишься, что ты попадешь в грех, ты упадешь от Бога. Не принимай страх от дьявола никогда. Не принимай страх от обстоятельств. Не принимай страх от людей. Вы видите, дьявол специально создает обстоятельства вокруг нас, чтобы мы могли бояться. Видите, здесь Библия говорит, что не убоишься. Бог говорит нам это, что ты, уповающийся на Бога, ты не убоишься. Бог нам говорит, чтобы мы не боялись. Ты не убоишься ужасов. Вы знаете, почему Бог говорит, что ты не убоишься ужасов? Слушайте меня внимательно. Потому что Бог знает, что ужасы
Это видимые обстоятельства, которые дьявол создал, на которые ты мог смотреть и побояться. И если ты увидишь эти ужасы, которые происходят вокруг тебя, если ты заметишь их, если ты обратишь внимание на эти ужасы, хотя они еще не приблизились к тебе, хотя они еще не прикоснулись к тебе, но если ты будешь бояться эти ужасы, таким образом, этим страхом, ты открыть дверь для нападения дьявола, ты автоматически приветствовал это ужас в свою жизнь. Вы не поняли, да? Дьявол создает видимые зрелища вокруг тебя. Дьявол создает видимые эффекты. Дьявол создает ужасы, потому что это его мир. Он Бог этого мира. Ему не трудно создавать ужасы и обстоятельства. Дьявол может накрутить и создавать любые обстоятельства вокруг тебя в любое время. Поэтому дьявол постоянно вокруг верующих, там где верующие находятся, создает фальшивые реальности, действительно ужасные обстановки, ужасные обстоятельства, чтобы мы могли смотреть на обстоятельства, потому что когда мы смотрим на ужасные обстоятельства, чтобы страх мог захватить наше сердце. Бог этот факт знает. Бог знает эту стратегию дьявола. Что дьявол пытается тебя напугать. Поэтому Бог говорит здесь, что несмотря на видимые ужасы вокруг тебя, несмотря на летающие стрелы вокруг тебя, Бог говорит, что ты сознательно не убоишься. Ты не убоишься. Я не убоюсь. Я не убоюсь. Вы должны принять решение. Что чтобы не было в вашей жизни, чтобы не было вокруг вас, чтобы не было вообще в моем доме, даже если я умираю, я принимаю решение не бояться. Бояться – это последняя вещь, которую я допущу в своей жизни. Я не убоюсь. Бог говорит, не убойся. Я принимаю слово Бога, что я не убоюсь. Я отказываюсь бояться. Бояться – это последняя вещь, которую я допущу в своей жизни. Я не убоюсь. Бог говорит, не убойся. Я принимаю слово Бога, что я не убоюсь. Я отказываюсь бояться. Потому что когда ты боишься, ты принимаешь эту вещь в свою жизнь. Если ты боишься, ты не выйдешь замуж, точно ты не выйдешь замуж. Если ты боишься, что ты не будешь богатый никогда, точно ты не будешь богатый. Но Бог говорит о тебе, что ты не убоишься. Скажите все, я не убоюсь. Я не убоюсь. Чтобы дьявол не делал, я не убоюсь. То, что случилось с Иовом, он сам приветствовал это в своей жизни. Он говорит, когда все это начало твориться с ним, вы знаете, что он сказал? Он говорит, все то, что я боялся, сбились со мной. Все то, что я боялся. Тогда зачем ты боялся их? Тот факт, что ты боялся их, тебя не избавили от них. Ты боялся их, они все равно пришли. Поэтому лучше не бояться. А Бог знает, что когда праведник, конечно, люди в миру, они живут в страхе автоматически. Но Библия говорит, что в Исаия, что не бойся страхом их. Не бойся страхом их. Поэтому Библия говорит, ты не бойся, ты не убоишься ужасов в ночи. Ночи это как обстоятельства, которые я говорю. Темные обстоятельства. И все люди привыкли думать, что ночью они должны бояться, как будто это порядок вещей. Нет, это порядок вещей для мира сегодня, это не порядок вещей для тебя, женщины. Даже если ваши мужья едут на командировку, возьмите Слово Божье. Потому что ангелы на небеса еще не закончились. Они не вымерли. Поэтому ночью у Бога есть, кто тебя сохранит и защитит. Твой мужчина не может тебя защитить, если действительно хулиганы придут. Его тоже побьют. Но у тебя есть лучший человек. Ангелы небесные. Ты дитё живого Бога. И он поручает
их, чтобы они охраняли тебя. Поэтому не бойтесь быть один или одна. Либо ночью, либо днем, не важно какое это, вы не живете по обстоятельствам, вы живете по слову. Некоторые из вас боитесь, что я окажусь в нищете, потому что плохое экономическое положение. Не убоишься ужасов. Потому что вы увидите, почему. Не убоишься ужасов ночи, стрелы летающие днем. Я помню историю этого Ульфа Экмана, когда он рассказывал, что он был в Армении. Вы знаете, что в Армении там религия, там христианская тоже религия, но православная. И они не понимают такие, как мы. И там, когда он проповедовал в столице, как это, Ереване, да. И там, это папа, который там был, главный там, Филарет, или как его. Он собрал хулиганов, заплатил им, чтобы людей разгнали. И наконец-то он заплатил одному из них, чтобы выстрелил на проповедника. Он даже не знал. Он вышел, и Дух Святой ему сказал, открой 90 псалом. И он считал. Когда он считал с 1 стиха до этого стиха, 5 стиха, что стрелы летающие днем, Дух Святой ему говорит, остановись здесь. Не стрелы, но пули, летающие днем. И он говорит, я не боюсь, Господь, я благодарю тебя, я не боюсь пули, летающие днем. И он просто пошел. И он просто верил, он пошел, потому что это обетование Божье. Если ты не бойся, это не будет. Но если бы он боялся, его бы убили. И пока он проповедовал, и там без порядок и так далее. И в это время один молодой парень сзади него вытащил пистолет. И, стремил его голову. Прямо сзади него. И в это время милиционер какой-то стоял рядом и захватил его. И он не мог выстрелить. А потом делали интервью, он сказал, что это Филарет его заплатил его. А потом спросили у этого папы, батюшка, почему? Он говорит, что потому что вы иностранцы, у нас другая религия, у нас православная, мы первые христиане и так далее. То есть, но если бы у этого человека не было слова Божьего, его бы убили просто так. Аминь. Но Библия говорит, что ты не убоишься, то есть не важно, стрелы, летающие днем, или пистолеты, летающие днем, не важно. Есть Божья защита над тобой. Аминь. И я говорил об этом в прошлый раз, что очень важно, чтобы вы говорили это Богу. Очень важно, чтобы вы открывали это Слово Божье, и чтобы вы начинали говорить это о себе. Видите, второй стих говорит Господу. Кто говорит Господу? Живущий. Говорит Господу, прибежище мое. Бог знает это, да. Но Бог очень знает, что ты тоже знаешь это. Поэтому ты должен это слово взять и начинать говорить Богу. Исповедуй это Богу. Говори ему, что Господь, ты мой защитник, ты моя защита, ты мое упование, я на тебя уповаю. Говори Господу прямо. Аллилуйя. Не бойся ужасов ночи, стрелы летающие днем, язвы, одящие во мраке, заразы, опустошающие в полдень. Язвы, это как различные ужасы, различные проблемы, болезни, которые ходят во мраке. Библия говорит, что ты не убоишься их тоже. Чтобы это не была зараза. Или заразы. Заразы это вещи, которые люди передаются очень быстро. Может быть, говорить, что все попадают под этим влиянием. Дорогие, если все попадают под этим влиянием, это потому что у них не была эта защита. Но ты знаешь эту защиту. Исповедуй это. Вы знаете, очень часто бывает такое, что на работе изгоняют, увольняют людей, да? Увольняют людей на работе. Вы, как верующие, вы можете открыть это место Писания, 6 стих, говорит, Господь, твое слово говорит, я не убоюсь язвы, ходящей во мраке. Твое слово говорит, что из заразы, опустошающей полдня, я не убоюсь. Поэтому я не буду бояться, что меня уволят, и я отказываюсь от увольнения во имя Иисуса.
Uwonini ni mayo, nenda pulushi zarplate, nenda kolmis wa esimye, ya stoyuna eta slova, ya de budu bayasa, uwonini ni budet mayo va ime Isusa, ya stayu toshka. I este ti eta gavarish pravena, ti spaveduješ, ti živiš pravena, i este ti bia uvolili. To tak da ti dođe ocean grom kada shi nasmejаться и радоваться. Я вам скажу почему. Потому что Бог сказал, что ничего с тобой не произойдет без его ведома. Если ты уповаешься на его слова, и все равно тебя уволили, и все равно ты заболел, и все равно что-то случилось с тобой, то есть причина у Бога, почему он это позволил. Значит, он это позволил, чтобы римлянам 8:28 могла осуществиться в своей жизни. А что написано в Римлянам 8:28? Что любящие Бога, призваны по его изволению, все содействует ко благу. Поэтому, если ты уповаешься на Слово Божье, и тебе уволили, или что-то другое делали для тебя, скажи «Аллилуйя!» Потому что все содействует ко благу, что-то хорошо придет, что-то хорошо, что-то приятное идет ко мне. Потому что Иисус говорит, что даже волос не упадет в твоей голове без его разрешения. Это значит, он разрешил их уволить тебя. Чтобы потом, через это увольнение, он мог прославиться. Может быть, он даст тебе другую работу, может быть, он даст тебе вообще на служение, он по-любому прославится в конце концов. Но если ты не уповаешься на слово, если ты не исповедуешь слово, а потом тебя уволили, ты скажешь, слава тебе, Господи. Может быть, ты неправильно делаешь. А Господь сказал, что нет, тебе надо было использовать слово. Когда вы видите стрелы, летающие ночью или днем, и когда вы видите язвы, ходящие во мраке, когда вы видите заразы, опустошающие один, это знак для вас, что время брать мое обетование. Время брать мою Библию. Время начинать исповедовать. Библия говорит, что заразы, опустошающие один. Дорогие мои, слушайте сюда. Если что-то, которое ходит сейчас по городу, которое опустошает людей, есть многие вещи. Подорожание квартплаты, или как? Подорожание квартальной платы, да, или как это? Квартплаты. Это опустошение. Это дьявол устроит такое опустошение для людей, потому что уходит, правда? А потом подорожание. Это тоже опустошение. Но когда такое опустошение по дне идет, ты говоришь, слава Богу, что у меня есть это в Библии. Ты открываешь свою Библию, говоришь, Господи, ты сказал, я не боюсь заразы, опустошающей по дне. Поэтому именем Иисуса, мои карманы не будут пусты во имя Иисуса. Я отказываюсь от пустоты, я провозглашаю наполнение, я провозглашаю приход. Приход. Именем Иисуса приход. Именем Иисуса увеличивание. Именем Иисуса умножение. Мои деньги, мои финансы во имя Иисуса. Ты не убоишься. Не бойтесь эти опустошающие заразы. Не бойтесь эти квартплаты, которые увеличиваются. Не бойтесь эти подорожания. Библия говорит, что не убоишься. Если вы будете бояться, как только что вы начнете пугаться, да? Дьявол захватил вас. Потому что эти обстоятельства, я опять повторяю, дьявол создает их, чтобы вы могли их видеть и реагировать. Поэтому Бог говорит вам, что вы не убоитесь. Потому что Бог знает, что если вы не убоитесь их, вы свободны от них. Но страхом вы приветствуете всего лишь их. Тем хуже для вас. Я помню, мы купили машину, церковную машину, брата, кого мы послали, я не знаю, он знал или не знал. Короче, сказали, что машина уже около 10 лет, и мои водители, они начали говорить, но машина уже старая, она разваливается. Я терпели первый день. Терпели второй день. Обычно я люблю молчать иногда. Но терпели, они продолжают это говорить неделю.
Jeśli ludzie, ja propowiadam im każdy dzień, niczego nie dochodzi. Ale znaczy, to jest время проповедовать им. Я говорю, стоп, брат. Я говорю, почему ты говоришь, что разваливается? Ну, потому что мы были на станции, а специалист там говорит, что все, уже даже полгода не подъедет, может быть год максимум, даже в год не дотянет. Я говорю, хорошо. Надо продать. Я говорю, хорошо, продадите за такую цену, если вы найдете топик. Он говорит, не, мы не найдем, это слишком большая цена. Я говорю, хорошо, вы люди мира, вы живете как помышление, как у Мирьяна. Я говорю, почему никто не найдет? Потому что мы были на рынке, такие машины стоят, никто не берет их. Я говорю, видите? Потому что ты не такой, как человек азайни, эти люди, которые в мире. Ты другой. Если ты хочешь продать их, если я хочу их продать за такую цену, я продам, потому что я не другой, как они. И я тебе скажу, мы не продадим, во-первых, и оно будет служить нам сколько-то лет, как минимум, 5 лет. И будет служить хорошо, лучше, чем новое. Я говорю, это то, что вы должны исповедовать. Вы не должны исповедовать, что нет, уже старое разваливается, потому что ты боишься, это то, что ты привез, то на тебе. Не бойся ужасов, не убоишься ужасов, не убоишься опустошения, не убоишься мрак, не убоишься. Даже если ты видишь, что уже такое плохо, ты говоришь, уже все плохо, что мне делать? Есть решение, если нет решения, меняй это своим словом, меняй это своей позицией, своим положением. Стой и говори, ага, такое дело, да? 10% уходит на зарплату, на квартплаты. 10%, представляете? Ага, хорошо. Теперь, я принимаю решение не бояться. 10% я плачу квартплаты, я говорю, эти деньги, которые я тратил на квартплаты, я повелеваю вас. Во имя Иисуса Христа, возвращайтесь двойное. Именем Иисуса, я не боюсь опустошения. Именем Иисуса я призываю эти финансы обратно в мой карман. Именем Иисуса Христа я призываю обратно. И возьмите пожертвование в это время. Господь, я посею эти деньги как точки контакта с тобой. Вот я сею эту сумму, чтобы эти деньги и на двойное вернулись ко мне, то, что я платил за квартплаты. Не бойтесь, стойте в вере, меняйте обстоятельства во имя Иисуса. Библия говорит, что кто будет иметь веру, как горчичное зерно, и скажет горейся, поднимись и вернись море. Будет ему, что не скажет. Будет ему, что не скажет. Вернись море. Меняйте обстоятельства. Не сокрушайтесь под обстоятельством. Закрушайте обстоятельства. Мы призваны сокрушать обстоятельства. Мы призваны менять ситуацию. Мы не призваны быть подавленными. Если на работе и везде люди боятся, они говорят, как мы будем жить, Молчи. Не надо повторять то, что они говорят. Пускай они говорят. Ты делаешь вид, как будто ты не слышишь. Потому что если ты начинаешь говорить им, так они начнут спорить с тобой, что с тобой. А ты не надо говорить с ними, пускай они говорят. Это будет им то, что они говорят. Но когда ты приходишь домой, ты говоришь, слава тебе, Господь, что мои коллеги так говорят, но я говорю другое, потому что я служу тебе, Господь, я знаю тебя, Господь, я живу под кровом Всевышнего. Живущий под кровом Всевышнего, под сценою всемогущего, он успокоится. Бог говорит, что ты успокойся, а чего ты беспокоишься? Бог хочет, чтобы мы жили в покое. От Иоанна 6:33, Библия говорит, миру, вы найдете скорби. Мир полна скорбь. Видите? Мир полный скорби. Но Бог говорит, что в мире вы найдете скорби. Но мужайтесь, ибо во мне вы найдете мир. Вокруг всего ужаса мира всего. Вокруг
Все скорби, Бог говорит, что потому что вы в нем, вы будете в мире. Покой. Кто-то говорит, кто-то приходил ко мне в офис, говорит, что я не знаю, я боюсь, что моего мужа уволят, и мы не получим квартиру, может, 20 лет стоим. Это что? Нонсенс. Ерунда. Он пьет. Хорошо, пускай он пьет. Но если вы хотите квартиру, вы разве от человека хотите квартиру или от завода? От Бога вы заказываете квартиру, не от завода. Конечно, вы стоите на очередь. Но вы говорите, Господь, я хочу квартиру. До конца этого года или до конца, просто или вы просто напишите ваши просьбы. Господь, я заказываю эту квартиру у тебя. Мы стоим на очереди, наша очередь подходит, ускори это, Господь, и я заказываю эту квартиру у тебя. И все. Я благодарю тебя, Господь, что ты мне дашь эту квартиру. Печать поставлена. Забудь об этом. Благодари Бога только за это. Я благодарю тебя, Господь, за мою квартиру, потому что она придет. И если вдруг хотят уволнить своего мужа или увольняют его, Господь, я благодарю тебя, что его уволили, но все равно я благодарю тебя, что нужное время моя квартира придет, мы не получим ее. Потому что ты уже дал заказ Богу. Даже если тебя уволят, когда время получить квартиру подойдет, тебя позовут обратно. Чудо произойдет. Какое-то чудо должно произойти. Не убоишься опустошения. Какое бы ни было опустошение на Украине сегодня, дети Божьи не должны бояться это опустошение. Не убоишься опустошения под ним. Не убоишься. Мы будем смертны, как лев. 7 стих. Падут подле тебя 1000, и 10 тысяч одесную тебя. Но к тебе не приблизится. Дорогие мои, если вы начинаете замечать или заметить, что что-то происходит с вашими товарищами, да? Или с вашими друзьями, или с вашими родственниками. Что-то плохо происходит со всеми людьми вокруг вас. Это потому что дьявол хочет, чтобы вы тоже убоялись, что это тоже произойдет с вами. Но именно в это время вы должны говорить, слава тебе, Господь, увольняю всех, но твое слово говорит, что 1000 упадет, десятки тысяч упадут, но я устаю. Ты говоришь, что упадет, эти болеют, пускай болеют, Господь, помилуй их, но я не заболею. Потому что если я тоже заболею, то будет за них молиться. Библия говорит, что падет 1000 и падет десятки тысяч. Это говорит о том, что не будь движимым. Сколько количества падает. Не реагируй по тому, сколько всего происходит вокруг тебя. Но знай, что это со мной не произойдет. То есть четко. А если произойдет, помни, Римлянам 8:3, что это... Тогда это значит, Бог специально это допустил, чтобы больше вещи, больше склады еще явить через себя. Но в принципе, Слово Божье, это есть факт. Вы здесь? Это есть факт. Что если даже весь мир, и весь Киев жалуется об этом, это не моя участь. Это мне не принадлежит. Я это не принимаю. Я просто не принимаю. Я стою четко и крепко. Том тоже Бог говорит обо мне. Так, Библия говорит 7 стиха. Падут подле тебя 1000 и 10 тысяч одесную тебя. Но к тебе не приблизится. Что Библия говорит? Тебе не приблизится. Скажите мне, пожалуйста, что-то ужасное происходит на Украине сегодня. А? Библия говорит, что тебе не приблизится. Подумай, может быть, среди твоих подруг или среди твоих друзей что-то не очень хорошо происходит. Что-то происходит.
Бог говорит, не приблизится к тебе. Может быть, в твоей семье, среди твоих родственников, что-то нехорошее происходит. Подумай. Вот то, что там происходит, Бог говорит, тебе не приблизится. Может быть, на твоем работе есть что-то нехорошее, которое происходит. Подумай. Если происходит, Бог говорит, что тебе не приблизится. Возьми это и говори, Господь, ты сказал, что моими глазами я буду смотреть, что ко мне не приблизится. Я благодарю тебя, Иисус, что эти вещи, то, что тут происходит, эти вещи, которые там происходят, эти вещи, которые тут происходят, и там не приблизятся ко мне. Говори ему его обетование. Посмотри, как он это исполнит. Ты будешь смотреть, как он это исполнит, а вот там, открытым ртом. Не приблизится к тебе. 8 стих. Интересно стих. Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивее. Ты только будешь смотреть, как это произойдет с другими людьми. 9 стих. Ибо ты сказал, послушайте, почему это все произойдет с вами, почему Господь защитит вас, почему Господь избавит вас, почему Господь не позволит, чтобы что-то приблизилось к вам, почему? Посмотрите, пожалуйста, 9 стих. Ибо ты сказал, видишь, ты должен это говорить постоянно. Когда ты видишь эти знаки, эти ужасы вокруг тебя, ты должен взять то, что Бог говорит о тебе, и говорить то, что не произойдет с тобой, то, что не произойдет с тобой. Ибо ты сказал, поэтому не случится с тобой. Что ты сказал? Ибо ты сказал, Господь, упование мое. Ибо ты сказал, Всевышнего избрал я прибежище моим. Поэтому не приключится к тебе зло. Ты должен это говорить постоянно. Ко мне не приключится зло сегодня. Когда я стою утром, я говорю, Господь, я благодарю тебя, я поклоняюсь Господу. Я говорю, Господь, ко мне сегодня не приключится никакое зло. Потому что ты есть мое упование, ты есть моя защита. Я благодарю тебя, что сегодня я окружен тобой. Сегодня ангелы твои на виду. Они смотрят. Не приключится к тебе зло, и язва не приблизится к жилищему твоему. Во имя Иисуса язва не приблизится ко мне. А если она уже есть у вас, вон! Что ты делаешь? Не тот адрес пошел. Папа, не туда! Вон отсюда! Если у вас есть язвы, или какие-то болезни, не обязательно язвы желудка, но любые болезни, любые вещи, которые терзают вас, которые тяготеют вас. Скажите, не сюда попал, именем Иисуса, вон отсюда. Именем Иисуса. Почему? Потому что Библия говорит, не приключится ко мне никакое зло. Язва не приблизится к жилищу моему. Это значит, не просто ко мне, но и к моему сыну, моей дочери, моему мужу, моей жене, моему дому не приблизится. Ибо ангелам своим заповедует о тебе, охранять тебя на всех путях твоих. На руках понесу тебя, да не преткнешься о камне ногою твоей. На аспида и Василиска наступишь. Попирать будешь льва и дракона. Это значит, самые тяжелые люди, самые ужасные люди, вы будете столкнуться и столкноваться с ними. И вы пройдете без вреда. Даже если они успели всем другим делать вред, вам не успели делать вред. Во имя Иисуса. И Бог говорит, за то, что Он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что Он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его. И я с ним в скорби, избавлю его и прославлю его. Долготею дней насыщу его, и явлю ему спасение мое. Аллилуйя.
Hallelujah. Дорогие мои, я прошу вас во имя Иисуса, если вы ходите в эту церковь слово веры и употребляете эту веру, кто из вас читает Библию хотя бы раз в день? Кто из вас читает? Хорошо, опустите вашу руку. Спасибо. Вы не должны просто читать Библию как историю. Перестаньте это делать во имя Иисуса. Когда вы читаете Библию, ищите это письмо к тебе. Начни искать, что Бог говорит о тебе. Какие обетования Он говорит. И если Он там скажет, не убойся, возьми это, подчеркни, говоришь, Господь, я не убоюсь. Начни это говорить тебе. Начни это говорить Богу. Если Бог исцелял кого-то, если Бог кого-то освободил, говорит, Господь, ты тоже будешь это делать через меня. Это не история. И это не рассказ. Это ради тебе было написано, чтобы ты мог делать то же самое, и чтобы ты мог взять твои наслаждения, обетование, и, то есть, наследство с этой книги. Это твои наследства. Поэтому меняй твои обстоятельства через эти книги. Меняй. Если у тебя нет работы, ищи, что Бог говорит там о работе. Найди это обетование и призови работу во имя Иисуса. Потому что под этим именем всякое колено преклонится, и всякие уста исповедуют. Если ты бизнесмен, призови контракт. Призови прибыль. Не просто говори, о Боже, призови, приказывай. Во имя Иисуса я призываю прибыль с этого дела во имя Иисуса. Но, конечно, есть некоторые иногда Дух Святой тебе скажет, не вступи в это дело. Не говори, что я приказываю. Если Дух Святой говорит, не иди туда, значит, не надо идти. Он остерегает тебя от этого. Если Дух Святой говорит, что не делай это, значит, не надо это делать. Надо идти в другую сторону. То есть, быть водимым Духом Святым и используя слова, чтобы менять свои обстоятельства. Ситуации, обстоятельства и проблемы должны повиноваться. Они нормальные вещи. Проблемы это естественные вещи. Пускай они придут. Они приходят, чтобы мы могли их покорять. Если их не будет, потому что мы должны получить больше проблемы, чтобы мы могли больше мускулы духовные расти. Тем больше задачи ты разрешаешь, тем умнее ты становишься. Тем больше ты играешь в шашки или в шахматы, тем мудрее ты становишься, тем разумнее, тем больше ты упознаешь там. То же самое с проблемами жизненными. Это нормально, это навыки для тебя, чтобы ты усвоили. Если у меня нет проблем в церкви, я молюсь, чтобы Бог начинает посылать проблемы. Потому что без них я не могу расти. Поэтому это естественно, что у тебя есть проблемы. Слава Богу за них. Начни больше молиться, чтобы Господь разрешил, начни больше использовать твою власть, твою авторитет. Не убоишься ужасов, опустошения или стрелы. Теперь определите эти ситуации в вашей жизни и меняйте их словом и властью именем Иисуса. Давайте станем. Определяйте ситуации, обстоятельства в вашей жизни, решите не бояться, не убояться.